Помилуй нас, Боже, по велице милости Твоей, молим Тебя, услыши и помилуй. Еще молимся о милости жизни, мире, здравии, спасении, посещении, прощении, оставлении грехов рабов Божиих, братьев и святаго храма сего, игумена Адриана, иеромонаха Антония, иерея Павла, монаха Зосимы, монаха Елисея, инока Тихона, инокини Марии, Павла, Ольги, Ангелины, Галины, и рабов Божьих, болящей любови, Анны, всех, где предстоящих и молящихся, того Божьего.